«Северный ветер» — это военно-патриотический стрелково-тактический клуб, который занимается патриотическим воспитанием детей, подростков, то есть пытается из них вырастить нормальных членов общества. Идет направление основное стрелково-тактическое, но также у нас идут направления всевозможной развитости. У нас и строевая подготовка, у нас и огневая подготовка, и участие в эстафетах. Ездим в Российскую Федерацию для принятия участия в соревнованиях. Вот в этом году мы были на международном турнире по лазертагу в Смоленске. Сейчас, как говорится, готовимся на следующий год к соревнованиям. Следующее у нас соревнование — это в апреле месяце ближний бой. Мы являемся членами Федерации лазертага России, и нас включили в состав Южного федерального округа. Это нагрузка физическая, очень полезная для многих, особенно в нашем возрасте. Тренирует мышление, тактики рассуждать, это очень тоже полезно. Сегодня для ребят мы приготовили классический традиционный борщ по рецепту бабушки, потому что наша команда и все наши гости – это наша семья.